Венера в мехах дрожит, луна. Ночь не ходит запросто, налегке. С ней сводящих с ума подарков полна сума. Мне сегодня яблоко горше тьмы, платье цвета вороного крыла. Вот и собрано к встрече своей зимы. Я не столько буду, сколько уже была. Беглый взгляд, звезды, река, камыш, все это так недавно было моим. Счастье срывалось с губ, а несчастье с крыш. Весен всходило в четверо больше, чем зим. В землю ушло, на поверхности трещин треск. Windows выходят на север и смотрят в сад. Дымом горчит, это детство горит в костре. Пепельным снегом давятся небеса. Обставляю каморку мебелью, патефон, пианино, пальма. По утрам я остывшее небо лью в посиневший кувшин хрустальный. Глена Миллера с Луи Армстронгом запеваю Элвисом Пресли. На мольбертах моих весна кругом, пухлым почкам под краской тесно. Для гостей у меня подарочки, 100 чертей золотые рожки. С розовинкой беру всегда очки, чтоб на жизнь посмотреть в окошко. В парусиновой люльке кошка спит, рок-н-ролл занялся сигарой. Собираю сумерки ложками, чтобы сделать свечи огарок. Твоей уже не чувствую сути, кричу, зову, впадаю в истерику, но крепко вязну в будничной мути, не достаю до милого берега. Ты рядом, а присмотришься — пусто. Ни звука, ни души, одиночество. Зову на чай раздумья и чувства, приятелей без имени отчества. Дремотная пора ставит сети. Быть может, попадешься в них как-нибудь. Сопят в кроватках призраки дети, упершись в полночь мягкими пятками. Надеюсь, душа, что ты не бессмертна, и жизни других не получишь, а просто исчезнешь. Ты к солнцу взлетишь, загоришься и пеплом по ветру, оставив у глаз неподвижных лишь слабые тени. Подумай сама, ты частенько от радости пела, плясала от счастья, собою бывала довольна, тряслась ты от страха, от козни рассудка, немела, и изо дня в день, как чумная, рыдала от боли. Послушай, душа, мне не выдержать перерождений. Прошу, испарись, улети на луну навеки. Не сможешь, в болото вселись или в куст сирени. Проклятие опять появится на свет. Сочится день из ранки на запястье. За струйкой струйка, холодеют пальцы. Походный укладывает снасти, душа в костюме вечного скитальца. Ей 5 минут на сбор, ровно столько. Живет разрубленная на кусочки память. Разлуку тело переносит стойко, без промедления превращаясь в камень. Душа рассеянно мурлычет песню, мотив знакомый, но слова не вспомнить. Поклажа собрана, и сразу стало тесно.
душе бродяги в опустевшем доме. К двери шагнула, оглянулась вечер. Закатный луч лизнул ковер и стены. Часы стоят, окоченела свечка. Вязанием на тонких спицах вены. Рассвет продрог, занавески намокли в ингуле, куриные боги шаманно шуршат у воды. По грифу спины, камышовым стилетом июля, лиманная ночь прочертила насечки лады. Стоит у плиты, кипятит недопетую юность, под кожей прозрачные рыбы и бархатные вилы, от носа до пят загорелая девочка струнность. Все ждет, чтобы Бог из ракушек ей жизнь сочинил. По ребрам Никольской, толкаясь локтями и мыслями, в шарфы выдыхая беззвучно больные слова, небрежно бредем, будто нам объявили амнистию. Запястье в тротиловом пирсинге и кружевах. За жизнь до прогулки имейлы горчили рябиново. В мишени затылков таращилась дуло луны. Приятен на ощупь и вечен мирок пластилиновый. Из всех теплокровных потрепанный ридер и сны. В сосуды из плоти заглушки вколочены намертво. Кипи, пузырись, на румянец едва наскребешь. Смотри, над Варваровкой темно-пурпурное марево. Разделим наушники и превратимся в дождь. Над городом воздух плюшевый. Ни птиц, ни дождя, ни клевера. Чешуйчатой кожей ежится усталых районов стынь. Душа у тебя задушена, не счесть на каменном теле ран. Неоном горит околица, распятием дрожат мосты. Кровавые струи плещутся из солнца на шпиль надетого. Колодится хворой бабочкой, в груди у тебя луна. Вздыхает старушка-мельница, привычно хрустя скелетами. Я вспыхну прощальной лампочкой и выпорхну из окна.